Здесь мы не можем не поговорить о Федоре Супруне. Я думаю, весь город его знает и благодарен, что за его вклад в город, за, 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 за то, что он участвовал в строительстве микрорайонов, в садиков школ, был директором Лазовского завода нашего, да? помогал в строительстве ДК. Вот здесь ну, просто невозможно о нем не вспомнить. А если чисто для меня есть два человека, которые, которым я благодарна. Но все равно это благодарность, знаете, как вот именно в душе у меня, когда в определенный момент моей жизни я тогда училась еще в техникуме в нашем Лазовском. Это мой куратор Клименко Татьяна Васильевна и преподаватель, педагог техникума, это Бога Елена Валентиновна. Я очень им благодарна за то, что они в определенный момент меня поддержали, когда я не хотела учиться, и мне прям вот хотелось забрать документы, уйти. Я просто понимала, что ну, не, я не буду работать по специальности. И вот так вот они сели со мной в подсобке, поговорили, что, мол, ну давай не горячись, все будет в порядке, все равно тебе это пригодится. Ну, все бывает в жизни вы знаете, на тот момент я не понимала, ну, что, ну, зачем это мне нужно, но я согласилась, я все-таки осталась, я доучилась до конца. И сейчас я уже осознанно понимаю, я вижу их, ну, редко, правда, но мы встречаемся всегда, спрашивают, как у меня дела, как знаю, что я не работаю по специальности. И вот они меня отговорили, и я за это им очень благодарна.